Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. И приятного аппетита. Мы будем сегодня рассказывать о рецепте, который составлен благодаря подсказкам и рецептам наших подписчиков. И эти рецепты я собрала вместе, что-то добавила, что-то отняла. Но в любом случае у нас очень вкусно получились зизифусы, то есть маслины на зиму, которые продаются очень дорого, как итальянские, португальские. Эти маслины продаются из разных стран, но мы, оказывается, можем не менее вкусные готовить у себя дома. И вот мы собрали все эти рецепты, сделали в прошлом году, а в этом году уже будем показывать, как мы это делали в прошлом году, для того, чтобы вы заранее уже подготовились и могли тоже подготовить на зиму такую вкусняшку, которая называется маслины из зизифуса, который растет в нашем саду. Ягоды собраны, теперь их надо помыть. Причем ягодки все должны быть цельные такие. Вот и зеленые, и вот коричневые, они должны быть все такие плотненькие. Вот такие ягоды уже, которые сохнут, нам не подходят. Вот. А вот это прекрасные ягоды для засолки. Для того, чтобы приготовить вкусный рассол для будущих маслин, я беру, у меня 3,5 литры будет кипятка, вот этого рассола. Добавляю сюда 7 ложек столовых соли и 4 ложки сахара. Также сюда добавляю 20 граммов лимонной кислоты. Это 2 чайные ложечки получается. Вот она, наша лимонная кислота. 20 граммов лимонной кислоты. Доводим до кипения все это. Здесь у нас черный перчик. Здесь у нас лавровый лист. И доводим до кипения. Тем временем еще добавили в банку, поделила лимон на половину. Большая половина пошла на 4-литровую банку, и меньшая уже половина отправлена в банку 3-литровую. И теперь накрываем, потому что нужно будет дожидаться, когда рассол остынет. Пока рассол остывает, наши маслины будут пока томиться в банке в ожидании вот этого вкусного рассола. Переливаю вот через 2 недели. Вот такой рассол получается. Вот. И очень красивые получаются маслинки. Вот, и теперь я их банку помыла и их назад, обратно в банку отправляю с этого же рассола. Если нет у нас вот такого рассола, который мне удалось попросить, видите какой? Это рассол из маслин. В банках маслины продаются. И я попросила, чтобы мне налили вот этот рассол. Я его буду сейчас кипятить и дважды заливать в банку. Когда этот рассол закипел в магазине, я заливаю его в банку с нашими будущими маслинами. Потихонечку. Мне не хватило немного, поэтому беру этот рассол, который у нас был. Кстати, если у вас нет возможности, значит, берете этот рассол как огурцы, абсолютно одинаково. Когда засаливаете огурцы, прокислили, и потом вот этот рассол заливаете, точно здесь тоже готовим его до кипения и зальем сейчас в банку. Рассол тоже закипел, мы его сейчас зальем в банку. Если у вас нету вот возможности купить маслины или просто
попросите где-то вот этот сок, в котором маслины продаются, значит, берете вот этот рассол, который 2 недели находились наши маслины, зизифусы, и перекипятили, залили 1 раз, 15 минут постояло, и через 15 минут еще раз залили, закипятили и в банку, и тогда уже ключом закрываем. Вот они какие красивые после первой заливки вот этим рассолом, тузлуком. Очень красивые, вкусные уже, но еще нужно немного, чтобы они постояли, пропитались и далее вызревали в рассоле. Ну а тем временем у меня снова же рассол залила в кастрюлю, и вот сейчас 2-й раз буду заливать и уже закрывать. Консервированная вот крышка у меня уже готова, будет проведена консервация. Ну а теперь, когда я закрыла закаточным ключом банку, я отправляю в теплые вещи на сутки, даже на 2, пока не остынет. И здесь будет остывать баночка, и только после этого мы отправим банки в погреб. Вот такой вкусный рецепт, вернее вкусные маслины из зизифусов можно приготовить. Готовьте, время еще есть, подготовьтесь к этому времени и тому, что уже созреют, а они буквально к концу сентября уже все будут созревать, почти что эти ягодки, и делайте заготовки. Очень вкусно. Чем больше они находятся в состоянии консервации, и когда открываешь уже весной, в начале лета, это настолько вкусно, настолько мало чем отличается от тех ягод, которые мы покупаем в магазине. Всего вам самого доброго, приятного аппетита. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Та смачних смаколиків. Дуже смачних смаколиків, які ми можемо приготувати завдяки тому, що в наших садках ростуть такі екзотичні рослини, і в багатьох вони вже є, і дуже багато хто вже робить різні заготівлі, не тільки солодощі, але і дуже смачні маслини. Маслини, які привозять з Італії, Португалії, там їх солять, квасять, і потім вони до нас уже в баночках маленьких привозять, чи великих, але дуже-дуже вони дорогущі, а можна зробити їх самі. І ми завдяки тому, що в нас було відео, як ми готували уже зізіфуси декілька років тому, і наші глядачі, підписники написали свої рецепти. І в минулому році, у 2022 році, ми взяли і дещо з одного рецепту, щось з другого, щось своє додали. І дуже-дуже смачні, і дуже швидко готуються. Хоча сама засолка, чим більше вони в розсолі знаходяться, тим вони смачніші, тим вони більше кисленькі, тому що в них дуже багато цукру. І не бійтеся того рецепту, який ми даємо, тому що ми це все вже дослідили, попробували, зробили і з'їли. Дуже смачні маслини. Маслини, які ми можемо приготувати вдома із цих прекрасних ягід, які зараз у нас тільки зріють. І буде можливість зберегти рецепт цей і самим приготувати для того, щоб мати взимку ці смачні і дуже корисні ягоди. Ягоды собраны, теперь их надо помыть. Причем ягодки все должны быть цельные такие. Вот, и зеленые, и вот коричневые, они должны быть все такие плотненькие. Вот такие ягоды уже, которые сохнут, нам не подходят. Вот. А вот это прекрасные ягоды для засолки. Для того, чтобы приготовить вкусный рассол для будущих маслин, я беру, у меня 3,5 литра будет кипятка, вот этого рассола. Добавляю сюда 7 ложек столовых соли и 4 ложки сахара. Также сюда добавляю 20 граммов лимонной кислоты. Это 2 чайные ложечки получается.
Вот она, наша лимонная кислота. 20 граммов лимонной кислоты. Доводим до кипения все это. Здесь у нас черный перчик. Здесь у нас лавровый лист. И доводим до кипения. Тем временем еще добавили в банку, поделила лимон на половину. Большая половина пошла на 4-литровую банку. И меньшая уже половина отправлена в банку 3-литровую. И теперь накрываем, потому что нужно будет дожидаться, когда рассол остынет. Пока рассол остывает, наши маслины будут пока томиться в банке в ожидании вот этого вкусного рассола. Переливаю вот через 2 недели. Вот такой рассол получается. Вот. И очень красивые получаются маслинки. Вот. И теперь я их банку помыла. И их назад, обратно в банку отправляю. С этого же рассола. Если нет у нас вот такого рассола, который мне удалось попросить. Видите какой? Это рассол из маслины. В банках маслины продаются. И я попросила, чтобы мне налили вот этот рассол. Я его буду сейчас кипятить и дважды заливать в банку. Когда этот рассол закипел в магазине, я заливаю его в банку с нашими будущими маслинами. Сегодня не хватило немного, поэтому беру этот рассол, который у нас был. Кстати, если у вас нет возможности, значит берете этот рассол как огурцы, абсолютно одинаково. Когда засаливаете огурцы, прокислили, потом вот этот рассол заливаете, точно здесь тоже. Готовим его до кипения и зальем сейчас в банку. Рассол тоже закипел, мы его сейчас зальем в банку. Если у вас нет возможности купить маслины или просто попросите где-то вот этот сок, в котором маслины продаются, значит берете вот этот рассол, который 2 недели находились наши маслины, зизифусы, и перекипятили, залили 1 раз, 15 минут постояло, и через 15 минут еще раз залили, закипятили и в банку, и тогда уже ключом закрываем. Вот они какие красивые после первой заливки вот этим рассолом, тузлуком. Очень красивые, вкусные уже. Но еще нужно немного, чтобы они постояли, пропитались и далее вызревали в рассоле. Ну а тем временем у меня снова же рассол залила в кастрюлю. И вот сейчас 2-й раз буду заливать и уже закрывать. Консервированная вот крышка у меня уже готова. Будет проведена консервация. Ну а теперь, когда я закрыла закаточным ключом банку, я отправляю в теплые вещи на сутки, даже на 2, пока не остынет. И здесь будет остывать баночка, і тільки після цього ми відправимо банки в погріб. Що ж, ми розказали, як ми готуємо по другому рецепту. Це вже новий рецепт завдяки нашим підписникам, які діляться своїм досвідом. Разом ми створили новий рецепт дуже смачних маслин із зізіфуса. І надіємося, що він вам теж сподобається. Смачного вам, готуйте і складайте в ті місця, де ви зберігаєте. І обов'язково вони вам пригодяться. Вони дуже смачні весною і на початку літа. Якщо залишиться, то можна і на наступний рік, тому що ті, що ми купуємо, вони роками знаходяться в банках, і їх спочатку солять в бочках, а потім чекають певний час, і через цей час вони фасують у баночки, потім поки вони приїдуть, поки це все буде. Так що воно роками знаходиться, ці ягоди, вони знаходяться роками в баночках, в розсолі і дуже смачні залишаються. Тому готуйте і не хвилюйтеся, якщо дуже багато
не тільки солодощі, а і ці дуже корисні та смачні маслини із зізіфуса. До нових зустрічей на нашому каналі. Смачного вам!